вышиваю по серому небу дождь. Мелкий осенний, тоскливый, какой он бывает. Знаю, что ты где-то там вдалеке меня ждешь. Ты меня ждешь, а я здесь сижу, вышиваю. Только если дождь не вышить, что уж вышито, засохнет. Зверь в лесу какой-то сдохнет, без воды ему не выжить. И как я с этим буду жить? Переплетаю солнечные лучи, чтоб в доме тепло и уютно было зимою. Знаю, что дел еще много, но ты помолчи. Ведь словом спугнешь вдохновение, как птицу рукою. А зимою, если солнца мало, не до теплых слов и не до песен, настроение, пиши, пропало. Мир угрюм, тосклив, неинтересен. И как тогда мы будем жить? Лишь на рассвете увидим мы первые сны. Нам облака усмехнутся, вдали исчезая. Снова друг в друга, как в юности, мы влюблены. Я верю в счастье, оно хоть и редко бывает. А есть ведь люди, что живут иначе, и считают, что я маюсь дурью, что на ерунду я время трачу, и проходит жизнь моя впустую, но я все же буду вышивать.